первая леди Азербайджана Мехрибан Алиева отмечает юбилей. Красавица, мама, бабушка, первый вице-президент, широко известная в мире за гуманитарную и благотворительную деятельность. Народную любовь Мехрибан Алиева завоевала за внимание к семьям шахидов и материнскую заботу о детях по тем или иным причинам, оставшимся без родителей, став для многих азербайджанцев символом гуманизма, человечности и особой душевности. Человек настолько великолепен, вообще, как женщина восхитил такой человек, который впечатление, что ты с ним знаком давно, и ты разговариваешь с абсолютно знакомым, хорошим, искренним и честным человеком. И восхищал взгляд. Глаза, которые абсолютно отдавали ощущение такой ясности, понимания, доброты, полностью отражая имя, которое она носит свое. Доброта. Она родилась 26 августа 1964 года в семье бакинских интеллигентов. Внучка писателя, литературоведа, философа Мирджалала Пашаева, дочь доктора физико-математических наук Арифа Пашаева и доктора филологических наук Аиды Имангулиевой, в свое время ставшей первой женщиной-доктором наук по арабской литературе. Образование и воспитание Мехрибан Арифовна получила соответствующее. При этом успела в 11-летнем возрасте сняться в советской короткометражке «Говорящее письмо» в роли Валиде. Окончила школу с золотой медалью и поступила в медицинский институт. Будучи студенткой первого меда, она встретила в Москве любовь всей своей жизни – аспиранта МГИМО Ильхама Алиева. Но учебу не только не забросила, а окончила Сеченовку с красным дипломом, потом клиническую ординатуру по специальности глазные болезни и 5 лет проработала в Московском научно-исследовательском институте глазных болезней под руководством академика Краснова. В 2005 году Мехрибан Алиева стала кандидатом философских наук, защитив диссертацию на тему «Эвтаназия и проблема гуманности в медицине», а через 2 года получила премию Всемирной организации здравоохранения за исключительные заслуги в деле охраны и укрепления здоровья матери, детей и семьи. С ее инициативами связано многое, ведь Мехрибан Ханум вообще такого масштаба деятель, который работает за пределами и не укладывается только в пределы культурных форматов, потому что мы знаем, что по первой профессии она офтальмолог, и офтальмолог совершенно замечательный, как и, кстати сказать, мама Ильхама Гейдаровича Алиева. И это тоже тема медицинская в ее такой активной политической жизни играет немалую роль. Президент фонда Гейдара Алиева, президент Федерации гимнастики Азербайджана. Заслуги Мехрибан Алиевой на этих постах можно перечислять бесконечно. Но за 20 лет нахождения во власти она сохранила нежное сердце матери и врача. Именно по инициативе Мехрибан Арифовны в Баку заработали современные центры талассемии, реабилитации детей с синдромом аутизма, реабилитационный центр для детей, нуждающихся в особой заботе, психоневрологический детский центр и многое другое. Сложно поверить, что у моложавых Ильхама и Мехрибан Алиевых уже 5 внуков. И похоже, что первая леди не делит детей на своих и чужих. На Кавказе обычно не бросают детей, но обстоятельства, по которым они оказываются без родительской заботы, бывают разными. В этой связи интересна история преображения бакинского детского дома, работавшего в азербайджанской столице с 70-х годов. В те времена гулявшие во дворе воспитанники неизменно поражали бакинцев своими печальными взглядами и болью в глазах. Все знали, что малыши, оставшиеся без родителей, голодают. Сотрудники детдома нередко просто уносили полагавшуюся детям еду к себе домой. Все изменилось, когда шефство над детским домом взял фонд Гейдара Алиева, возглавляемый Мехрибан Арифовной. Сейчас дети живут в хороших условиях и питаются, как в ресторане. Фонд также позаботился об их будущем. Были построены 2 жилых дома для сирот, где девушки-выпускницы живут до замужества под опекой фонда Гейдара Алиева. Их дальнейшим обучением и трудоустройством также занимается фонд. Хотела бы отметить, что за огромным количеством грантов, мощнейших проектов
А для нее было и остается важным судьба конкретного человека. И в своих интервью она не раз подчеркивала, как важно протянуть руку помощи. И что сегодня азербайджанцы видят в помощи фонда Гейдара Алиева, помощь конкретному человеку, который оказался в какой-то сложной ситуации. Это очень важно. А в построенном по инициативе Мехрибан Алиевой Центре реабилитации детей с аутизмом их не только лечат, но и стараются адаптировать к жизни в обществе. Первая леди и ее уже взрослые дочери Лейла и Арзу – постоянные гости реабилитационного центра. Всякий раз дети встречают девушек как родных. Самые красивые и веселые праздники фонд устраивает ребятам 31 декабря, в День солидарности всех азербайджанцев и по случаю Нового года. Здесь часто можно увидеть Мехрибан Алиеву, играющую и поющую вместе с детьми или пекущую для них праздничный торт. Во время 44-дневной войны 2020 года Мехрибан Алиева посещала госпитали, поднимала дух раненых, скорбела вместе с матерями убитых, старалась помочь всем и словом, и делом. Сейчас первая леди – частый гость в освобожденном Карабахе. Ее фонд занимается там восстановлением разрушенных и оскверненных мечетей, албанских церквей и других памятников истории и культуры. Я думаю, что и сегодняшнее восстановление памятников культуры в Азербайджане, в том числе и в Шуше, и в Карабахе, это, в общем, одна из таких ее миссий очень важных. Понятно, что здесь огромную роль играет и прежде всего президент Республики Азербайджан, но в данном случае мы говорим о первом вице-президенте, как о человеке, который реализует очень многие культурные проекты. Благотворительную и меценатскую работу Мехрибан Алиевой высоко ценят как в Азербайджане, так и в мире. По инициативе первой леди фонд Гейдара Алиева реализовал несколько гуманитарных проектов в Ватикане, во Франции, в Пакистане, в Боснии и Герцеговине, в Египте, в Индии. Награды разных государств, которые постоянно получает Мехрибан, не только за вклад в культуру, но в основном за доброту и милосердие. Благодаря ее труду во многом российско-азербайджанские отношения находятся на очень высоком уровне. Фонд Гейдара Алиева, которому в этом году исполняется 20 лет, во многом благодаря поддержке, личному участию Мехрибан Арифовны сделал очень многое для укрепления российско-азербайджанских отношений.